Доброе утро, дорогие друзья! Рада вас всех видеть. Сегодня у нас 91-й день 92-дневного курса йоги с Кирой Мур, а Кира — это я. И сегодня, как обычно, по воскресеньям у нас будет медитация, так что готовимся к практике. Имя сегодняшней медитации — ветер. Медитация «Ветер». Ну и понятно, почему мы здесь оказались. Готовимся к практике. Сидим с перекрестием ног в очень комфортном положении. Если положение не очень комфортное, то мы восстанавливаем его до состояния очень комфортное. Кисти рук кладем спокойно на колени. Можно сомкнуть средние и большие пальцы на руках. Можно сомкнуть указательные и большие. В общем, сделать красивые колечки. И готовимся к практике. На вдохе вырастаем макушкой вверх и чувствуем ветер. На выдохе давим в пол седалищными костями и чувствуем ветер. Волосы не прибраны, и мы чувствуем ветер. Мы чувствуем, как ветер играет ими. И мы чувствуем звук ветра. И какой бы он ни был, мы чувствуем ветер. Дышим ровно и носом. Каждый вдох мы проговариваем «я делаю вдох». И каждый выдох мы проговариваем про себя. Я делаю выдох. И вдохи и выдохи равны по длине. И сейчас, чтобы уравнять наши вдохи и выдохи, мы будем делать вдох на 8 счетов, а потом после него выдох на 8 счетов. И сделаем это вместе. Пожалуй, начнем. Вдох на 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выдох на 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох на 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Выдох на 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох.
Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох на 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Выдох на 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. Выдох. Вдох. И продолжая вдохи и выдохи делать на 10 счетов, мы представляем у себя на голове баночку, с которой мы практиковали прямое хождение, и которая нам проиллюстрировала 7-ю чакру нежно-перламутрового цвета. Сахасрара называется 7-я чакра, которая объединяет как волшебный контакт нас и Бога. Через эту чакру происходит взаимосвязь. И когда она у нас есть, мы ведомы. А когда ее у нас нет, мы вынуждены искать путь сами. Как мы разобрались на предыдущих медитациях, 7-я чакра, она как та баночка, которую мы поставили себе на голову. Стоит нам склонить голову, как баночка падает. Стоит нам ссутулиться, и баночка падает. Этот нежно-перламутровый контакт с Богом крепится на нашей голове очень деликатно. И мы практикуем прямохождение, практикуем йогу, вырастаем макушкой вверх и делаем все прочее для того, чтобы быть на связи. И сейчас мы подумаем про то, что эта чакра сейчас с нами. Мы почувствуем, как переливается в ней нежно-перламутровый свет. И мы чувствуем ветер. А ветер прозрачный. Он дует слева направо, а иногда справа налево. Он обволакивает наш фиолетовый цвет, нашу 7-ю чакру. Но каким бы сильным ни был
прозрачный ветер, он не в состоянии ее сдуть с нашей головы до тех пор, пока мы вырастаем макушкой вверх, пока мы держим спину прямой и пока мы держим внимание в нашей 7-й чакре. На очередном вдохе, который может случиться тогда, когда вы считаете, он должен случиться, мы вдыхаем воздух и мысленно поднимаем энергию с самого низа прямиком в нашу 7-ю чакру. Наполняем ее энергией Земли и в конце вдоха отправляем эту энергию вверх, выше, к Богу. И на каждом выдохе мы ощущаем, как сверху, прямо в нашу 7-ю чакру, что-то спускается в ответ. И это что-то с выдохом пронизывает нас и уходит в землю. Мы прозрачны, и мы продуваемы прозрачным ветром. И лишь на нашей макушке стоит мягко-перламутровая, приятно фиолетовая 7-я чакра. Когда мы делаем очередной вдох, мы проговариваем про себя: я делаю вдох, и я могу наблюдать свою 7-ю чакру, которая мягко перламутрового цвета. А на каждом выдохе мы проговариваем про себя, что я делаю выдох и могу наблюдать свою 7-ю чакру, такого мягкого перламутрового цвета. И мы продолжаем делать равные по длине вдохи и выдохи. И продолжаем наблюдать у себя на макушке свою 7-ю чакру. И потом мы спускаемся вниманием чуть ниже. Находясь с закрытыми глазами, мы можем мысленно представить, что навели зрачки на наш 3-й глаз, который находится между наших глаз. И почувствуем свой ажно-синий цвет, нашу 6-ю чакру, которая сейчас находится прямо под перламутровой 7-й. Эта чакра слегка фиолетовая, но больше индиго. Как мы помним, она нам нужна для того, чтобы интуиция наша работала, для того, чтобы разум наш думал, для накопления мудрости и для применения нашей мудрости. И на каждом вдохе мы видим свой ажно-синий цвет, свою 6-ю чакру. И теперь, когда мы вдыхаем, мы пропускаем последовательно дыхание через 6-ю и через 7-ю чакры. И потом отправляем его вверх. И когда мы выдыхаем, мы пропускаем внимание через 7-ю, а потом через 6-ю чакры. И выдох уводим вниз, в землю. Мы делаем вдохи и выдохи. И чувствуем нашу 7-ю чакру Сахасрара и нашу 6-ю чакру Ажна. И ветер дует на нас, и прозрачный ветер пролетает через прозрачных нас и обдувает
непрозрачную 7-ю и 6-ю чакры. И мы отпускаем внимание чуть ниже, на уровень нашей шеи. И обнаруживаем там наш голубой цвет, нашу 5-ю чакру, вишудха, которая нежно-голубого цвета. И мы вспоминаем, что это за чакра. Это чакра, которая позволяет нам коммуницировать со всем окружающим миром. Вишудха — это чакра, которая позволяет нам творчески самовыражаться. Ведь коммуникация — это не только слова. И теперь, пока прозрачный ветер продувает прозрачных нас, мы мысленно на каждом вдохе концентрируемся на нашей 5-й чакре вишудха, на нашей 6-й ажна и нашей 7-й сахасрара, и уводим внимание вверх. И на каждом выдохе мы чувствуем, как сверху что-то спускается, и, пронесясь через нашу 7-ю сахасрару, через 6-ю ажну и через 5-ю вишудху, уходит вниз. Такие прозрачные мы. И такой эфирный этот голубой цвет. И такой полный этот синий. И такой магический этот фиолетовый. 3 чакры и прозрачные мы. И прозрачный ветер продувает нас и обдувает эти 3 чакры. И мы спускаем наше дыхание и наше внимание ниже. И обнаруживаем на уровне нашего сердца, ближе к позвоночнику, прекрасный зеленый цветок, нашу чакру анахату. Это наша 4-я чакра. Она находится прямо под 5-й, и под 6-й, и под 7-й. И она зеленого цвета. Когда мы начинаем чувствовать анахату, каждый вдох мы чувствуем радостный трепет в груди. Это трепет нашего сердца. И это трепет нашей любви по отношению ко всему окружающему миру. Это прекрасная зеленая чакра анахата. На каждом вдохе мы пропускаем дыхание через зеленую анахату, через 5-ю вишудху, через 6-ю ажну и через 7-ю сахасрару. И отправляем внимание вверх. И сверху спускается к нам энергия, протекая последовательно через перламутровую, синюю, голубую и зеленую чакры. И ветер продувает нас, таких прозрачных, такой прозрачный ветер. Ветер нас продувает и обдувает нашу зеленую, голубую, синюю, перламутровую, 7-ю, 6-ю, 5-ю и 4-ю чакры.
И наше внимание путешествует вверх и вниз. И вот мы опускаемся вниманием чуть ниже, в район солнечного сплетения. И как только мы там оказываемся, мы начинаем чувствовать, как прямо мы сидим, потому что мы дошли вниманием до нашей манипуры. Манипура — это третья чакра. Это чакра солнечного сплетения. Это чакра нашего внутреннего стержня. И она желтого цвета. Когда мы опускаем внимание в солнечное сплетение, мы чувствуем силу своего корпуса. Мы чувствуем опору внутри себя. И с чувством этой опоры мы поднимаем внимание выше, вместе со вдохом, в нашу любовь. И потом выше, в нашу коммуникацию с окружающим миром, мы раздаем свою любовь. И потом выше мы весьма мудры. И потом выше мы на связи с Богом. И на выдохе мы чувствуем, как спускается энергия сверху. И как ветер продувает насквозь прозрачных нас, прозрачный ветер. И как обдувает ветер, расположенный сверху вниз, нашу мягко-перламутровую, индиго-синюю, небесно-голубую, цветочно-зеленую и солнечно-желтую чакры. Мы чувствуем эту последовательность внутри себя. Мы чувствуем ее закономерность. Мы чувствуем ее сущность. И ее обоснованность внутри нас. И наше внимание спускается чуть ниже. В нашу свадхистхану, оранжевую чакру. Наш оранжевый цвет, который находится внизу живота, на уровне копчика, ближе к позвоночнику. И как только мы опустили туда внимание, мы начинаем чувствовать приятную истому во всем теле. Мы начинаем чувствовать удовольствие от того, что мы существуем. И мы начинаем получать удовольствие от того, как ветер продувает нас. Прозрачный ветер продувает прозрачных нас. На каждом вдохе мы чувствуем прилив оранжевого удовольствия. И этот прилив переходит вверх, мы чувствуем желтый цвет. Поднимается выше, мы чувствуем зеленую любовь. Потом небесно-голубую коммуникацию. И синюю, как индиго, нашу мудрость. И потом эта энергия общая поднимается выше и проходит к Богу через нашу фиолетовую, мягко-фиолетовую, перламутровую чакру. И сверху на нас спускается благодать. И ясным лучом проходит через нашу фиолетовую, синюю, небесно-голубую, цветочно-зеленую, золотистую и оранжевую чакры. Мы чувствуем эту прекрасную последовательность из 6 чакр. Каждый вдох мы делаем с удовольствием, мы начинаем его с 6 чакры.
И каждый выдох заканчивается удовольствием в 6-й чакре. И тут, пожалуй, настает время опустить свое внимание еще ниже, на то место, где мы соприкасаемся с полом, с землею, на уровень нашего крестца и наших седалищных костей. И рядом с крестцом почувствовать свой красный цвет, свою муладхару, нашу самую земную чакру. И помимо того, что эта чакра отвечает за то, чтобы у нас было все, что нам необходимо из вещественного, материального, она еще отвечает за наш баланс, и за наше равновесие, и за уравновешенность в нас духовного и физического. На каждом вдохе мы чувствуем сбалансированно полную последовательность от нашего красного до нашего фиолетового. И на каждом выдохе мы чувствуем, как энергия спускается сверху и просвещает и освещает нашу прекрасную последовательность от утонченно-перламутрового фиолетового до красного. На каждом вдохе мы поднимаем внимание от 1-й чакры ко 2-й, от 2-й к 3-й. Внимание сопровождается соответствующими каждой чакре ощущениям. От 3-й к 4-й к любви, от трепетной 4-й к небесно-голубой в шее, от нее выше к синей индиго в голове и выше над головой. И эта последовательность, где чакры расположены одна над другой, сейчас с нами, логичная и прекрасная. И прозрачный ветер обдувает все наши чакры и продувает прозрачных нас. Мы продолжаем делать долгие и продолжительные вдохи и выдохи. И на каждом вдохе мы взращиваем внимание снизу и до самого верха и уводим его ввысь. И на каждом выдохе мы получаем внимание с самого верха и опускаем его до самого низа и уводим его вниз. Практика движения внимания по чакрам позволяет нам, как ничто другое, активизировать их и гармонизировать их работу в своем теле. Важно помнить, что 7-я чакра, она единственная, которая не всегда с нами. Но ее очень легко обрести. С ней очень легко быть на связи. Достаточно вырасти макушкой вверх и ощутить эту связь. И важно помнить, что наша первая красная чакра
отвечает за наш баланс. И наш баланс находится именно там, где находится первая красная чакра. Там находится наш центр тяжести. И во всех позах, в йоге и в жизни. Нам важно помнить, где этот центр тяжести. Гармоничное развитие красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой и синий, а также перламутровый позволяет нам чувствовать себя полно и прекрасно. А периодическое внимание к каждой из этих чакр и к их последовательности приводит все в порядок. Мы продолжаем мягко дышать. На каждом вдохе мы мягко вырастаем макушкой вверх. И на каждом выдохе мы ощущаем свой вес на седалищных костях. На очередном вдохе мы мягко открываем глаза. Дорогие друзья, мы 91-й день занимались вместе. И я очень рада была вас снова видеть. До встречи завтра. С вами была Кира Мур. Пока!